Сильный ветер в Беларуси повредил десятки зданий. Только в Могилевской области пострадали 17 населенных пунктов. Как отметили в МЧС, накануне скорость воздушных потоков достигала 25 метров в секунду. В результате стихии были повреждены кровли домов и хозяйственных построек. Спасателям приходилось выезжать на места ЧП 12 раз. Кроме того, и в областном центре ветер валил деревья. Как сообщили в Могилев-Энерго, на земле оказались 13 опор линии электропередачи. Впрочем, без света населенные пункты не остались. Все работы были проведены оперативно.